Добрый день, девчоночки мои. Вот у меня холодильник я отклеила, как смогла. Потому что я одна, понимаете. Мне помочь некому. Ну, хоть вот так вот, пока вот видок хоть будет. Уже другой, да, девчонки? Вот, а я сейчас с вами по-быстренькому курицу замариную. Вот. А то завтра племянница приедет. Мне надо ее сегодня замариновать. Сейчас помою и замариную курочку. Вот. Это видео выйдет только завтра. Сегодня я не буду выкладывать, сегодня я уже выложила. Так что это на завтра видео. Вот, посмотрите. Сейчас девчонка просила, она сбегала, купила мне. Ну, плохо ощипали на хвосте перья. Кошмар какой, а. Теперь через этих, как сказать вам, из гуски выдираю перья. Вот эти пинки, они, блин, чуть не вынаются. Некоторые вынаются, некоторые не вынаются. Ну ладно. Бог с ним. Сейчас я ее обмою, девочки. Так. Мы ее обмыли. Вот. Сюда ложится. Берем сольку. Нашу хорошую сольку. И прям вот так по ней так. Всю ее солькой. Вот, солькой. Да, вот так вот. Ее прям обильно солькой. Обильно солькой. Вот так вот. Сальце. Это по-нашему соль. А по не нашему сальце. Салька. Это соль, значит, девочки. Я же не русская. Вот, так что по не нашему вот саль. Я так как с вами говорю, дайте саль. Они меня понимают, что это такое. Саль, это значит соль. Вот так вот ее всю. Так вот, салька есть. Так. Вытаскивать мне все. Хватит мне вытаскивать все. Вот, играй. Так. Сейчас я перчику еще. Перчиком я соль и перец добавляю. Вот. Сейчас найдем перец у нас будет. Вот он. Вот молотый перец у меня вот такой. Сейчас перчиком еще ее добавлю. Вот. Так. Ой! Ой, как хорошо вот перец пошел. Нос продирает. Вот. Ой! Ой, как перчик-то нас продирает. Ой.
Сейчас прямо так вот перчиком. Вот. Она там запекется, девчонки, будет. Ну, немножечко постоит у меня, промаринуется. А завтра утром я и буду уже запекать. Вот. Как раз они ко мне приедут, она у меня запечется. Вот так вот вся ее вот оставляем. Пускай она там маринуется у нас. Вот. Так, сейчас мы перец назад положим, уже все, хватит. Вот так, сюда перчика. Вот. Так что все, мы с вами замариновали курицу. Завтра увидимся, девочки. Всем пока-пока.